Купил новый чайничек. Ё-моё, сейчас откроем. Прикольная штука вообще. Типа он упакован. Упакован неплохо. Так, подождите. О. Есть плюсы. Ручка. Положил, не откидывается. Можно спрятать. Верхняя тоже только в одну сторону. Здесь есть ограничитель. Вот он. Если будет висеть на треноге или на палке или на чем-то еще, тоже есть вот эта штучка. Суренка. Есть суренка. Чай можно отфильтровывать, то есть всякие нефиля к нам не пойдут. Это очень хорошо. И, кстати, мерная шкала тоже не будет минусом. Короче, вообще, металл толстый, реально толстый. Я не знаю, как показать. Вот на ручке его видно, что он толстый. На вот этих штуках тоже видно, что он толстый. Прям, кстати, проварка нормально варится. Кто-то там говорил, что говно, но это неправда. Проварено нормально. То, что верхняя ручка отлетает, говорили. Вот, хорошие швы, точечные, правда, сварки. И здесь их видно, и здесь их видно. Вообще хорошая штука. Очень доволен покупкой.